Оп! Всем привет! Следующая серия. Короче, все. Получается, батя вот разобрал все. Пластик у нас в салоне лежит. Металлка вот у нас здесь. Вот капот, крышка багажника, 4 двери и 2 крыла там. Вот. Сейчас начинаю готовить сначала основной кузов. Сейчас его зашлифую. И как раз отшпаклюю. Пока шпаклевка будет сохнуть, будем следующие какие-нибудь выберем элементы. Следующие будем элементы делать. Особенно вот по крыльям там надо делать как раз тоже шпаклевку. Это все докладывать. Вот. Так, здесь, соответственно, у нас я вот здесь дырки заварил. Вот. Соответственно, это все будет отшпаклевываться. И потом новые дырки будут засверливаться. Ну, до покраса. Это все будет у нас до покраса. Так, течь устранил. У нас, оказывается, это потек кран печки. Вот, пришлось новый кран покупать. То бишь стоит теперь новый кран, новые патрубки полностью. Ну и свежий радиатор печки. Все, так, здесь мы все подразобрали. Растяжку сняли, в сторону убрали ее, пока, чтобы она нам не мешалась, потому что здесь мотор печки снят, стеклоочиститель снят, петли попозже сниму. Они тоже будут открашиваться у нас. То бишь у нас все будет по максимуму откраситься. Здесь тоже, здесь прокрас будет, здесь вот прокрас будет в цвет. То бишь все, сейчас начинаем зачищать, готовить ее к шпаклеванию. Времени остается очень мало, так что надо все это успеть. Так, короче, запыленный, не знаю. Вот такая красота. Короче, сдираю все до металла, потому что здесь она и красилась. Я попробовал вот здесь вот орбиталкой проходиться, вот такие разводы получается. Это все. Короче, я принял решение полностью содрать лицо, заново перекрыть, потому что грунты у меня есть. В принципе, с запасом, я на эту машину брал с запасом, так что здесь спокойно с обилием все хватит. Что краски, что лака, что грунта. Грунта я брал много как раз. Тогда посчитал. Вот, так что в данной ситуации здесь буду сдирать все. Так, сдираю, кстати, вот купил вот такой вот круг. Вот он уже. Этого круга мне хватило. Но это еще не все, я буду добиваться. То бишь мне хватило вот зачистить вот это. Вот здесь, кстати, надо будет подварить. Вот дырочку. И вот мне хватает вот как раз вот здесь. Здесь я зачистил, вот здесь стойку зачистил. Вот это все вот прочистил. Вот. Фу-фу-фу-фу. Все крыло вот зачищено. И как раз вот вылезли жучки. Вот. Раз. Вот здесь жучок вылез. Потом вот здесь вот жучок. Вот он. То бишь получается даже вот здесь вот это тоже вскрываю. Вот сейчас вот даже вот швы вот здесь вот вычищаю. То бишь получается, если вот так вот я бы орбиталкой прошелся с одной стороны, ну по дешману, то получается тогда это надолго не хватит, потому что все равно краска взлетит в этих местах. А так, по идее, она должна гораздо дольше держаться. В принципе, ну да, по затратам это дороже выходит. Потому что вот этот круг синтетический, или как он называется, сейчас я вот наклейку содрал. Вот он, круг шлифовальный, круг синтетический, фибровый какой-то, короче. Вот. Он вообще шикарный, но он 500 рублей стоит один круг. Вот. А здесь мы посчитали, считай, получается, это вот считай один круг, получается где-то надо круга 4, что ли, потому что всю металлку так буду зачищать, то бишь лицо, капот, двери по лицу, тоже все будет это зачищаться. А потом, единственное, что есть нюансы, конечно, ручной труд никто не отменял. Вручную придется вот это дочищать. Вот. Посмотрим, может быть и это, конечно, можно пескоструем это сделать. Вот. Можно, да, кстати, может быть даже и запесочу эти места. Может быстрее будет отпесочить их. Посмотрим. Наверное, да, наверное, попесочим. Не знаю, в принципе, потому что место позволяет. Бойцовскую машину я вот накрыл. О, все. Единственное, да, проблема у меня возникает. Потому что вот орбиталка я шлифовал, вот 120, ну это долго слишком. Этим кругом гораздо быстрее все работается и слизывается. И я говорю, вот все выявляется. Вот тоже живчик. Вот, остается вот здесь вот еще пройти, вот это ребро дойти.
В принципе, такая фигня. Короче, краситься тоже, получается, буду полностью раздельно. Сейчас тупо занимаюсь только кузовом, получается. Завтра батек поедет в магазин, попробует эти круги найти. Вот. Здесь по месту, если найдет. А я пока буду бамперами заниматься, потому что пластик здесь надо целиком вышлифовывать. Но здесь уже однозначно только орбиталка, потому что этим кругом нельзя, он слишком сильно разогревает, и пластик может просто ухандохать. Поэтому только орбиталка и вот болгарка со шкуркой подойдет. Это вот где вот как раз делал эти спайку делал, чтобы там побыстрее прочистить. Вот. Ну и спойлер. Получается, вот по пластику вот спойлер и бампера это вот только орбиталка, этим кругом нельзя. А остальное все прямо чун-чун-чун-чун-чун-чун. Все классно. Короче, все. Погнали. Ну и получается, сколько там времени у меня еще есть? Получается, я прохожусь этим кругом, ее отшпаклевываю сразу, обрабатываю сначала КППСом, а отшпаклевываю, вывожу это все и крою, закрываю грунтом, и пока она будет, пускай пока в грунте стоит здесь, или скорее всего даже не в грунте, а сразу ее открашу. Вот в чем дело, да, скорее всего я ее целиком открашу вместе с моторкой, вот этими всеми делами, вот здесь шук-шук-шук будет прокрас. Вот, да, сделаем так. Вот, а двери, капот, это все потом буду отдельно, потому что, скорее всего, может быть, ее уже можно будет, когда она будет открашена, если что, выгнать на улицу, накрыть теном, она будет спокойно стоять на улице. Вот, например, а здесь все остальное, вот двери, капот, это уже разложится по всему гаражу, если что, и спокойно эту всю мелочевку открасить. Я считаю так, потому что это и так много места занимает машина. И все будет классно, короче. Все, ладно, продолжаем дальше работать, подготавливать к покраске. Так что все, сейчас идет у нас, что там еще не закончилось. Короче, сейчас у нас идет подготовка, только кузов в основном будет сейчас. Так что смотрите, будет классно. Так, все, продолжаем. Короче, круг у меня кончился, все, по максимуму все, что смог, сделал. Получается, вот живчики, здесь у нас мы докладываем шпаклевку, так как здесь переварился кусок. Вот живчики, и это вот краска. Вот здесь вот, короче, надо переварить, уже нашел. Вырезать кусок, короче, в итоге получается, надо переваривать. Вот, это попозже еще сделаю. Так, вот отметил, здесь вот у нас вмятина, здесь вмятина. Короче, крыша вся готова. Вот здесь вот вмятина, вот. Крыша вся отшлифована. Здесь у нас тоже все отшлифовано, все классно. Это крыло. Остались только вот по мелочи, это. Так, дальше, погнали. Пройдемся, пробежимся дальше. Короче, у нас с дорогами проблема, поэтому батек сейчас не поедет. Это я сегодня в Москву поеду и в Москве уже куплю эти круги, где вот покупал. Так, здесь у нас получается, здесь пока не снял. Вот, крыша вот вся снята. Надо будет смотреть, еще местами, скорее всего, вот здесь вот ее надо будет. Вот здесь какой-то провал у нее есть, присутствует. Но это клеем подтянем. Так, вот это крыло заднее, оказывается, у нас менялось. Вот. Почему и странно. Вот здесь вот очаг ржавчины, здесь очаг ржавчины. Это наружно. Внутри все с этим металлом все хорошо, все отлично. Так, у нас вот здесь вот вмятина и вот здесь вмятина. То бишь здесь, с одной стороны, была чуть-чуть была допущена ошибка, не ошибка, не знаю, может быть, просто так же, как и я, неопытный, чуть-чуть кривовато приварено. Это, в принципе, ничего страшного. Основные узлы ровные, здесь все классно. Здесь просто нужно подрихтовать будет. Вот эти вот два места я буду тянуть обратным молотком, то бишь приваривать это и это. Здесь все надо дошлифовывать, вот этот металл. Вот, в принципе, ничего страшного и сложного нету. Все это подтянем, дотянем. Так же, как и вот здесь вот тоже будем подтягивать, получается, вот эти вот места. Вот здесь надо тоже все снимать, шпаклевку, потому что шпаклевка здесь и здесь. Видимо, просто ее просто наложили и так просто сравняли, потому что она особо не видна. Это потому что здесь пластик же кладется, ее особо и не видно. Вот в чем проблема. А так все дочищать. Вот здесь то, что я тоже вваривался. Вот. Это все тоже вычищаем. Здесь, скорее всего, куплю, получается, шовный герметик. И получается, здесь надо будет все обмазывать шовным герметиком. Вот эти вот все швы. Вот.
Так что вот такие дела получаются. И это сейчас попозже буду заниматься, потому что нужно сварку доставать, это. Сейчас не до этого. Я сейчас хочу что сделать? Заняться пластиком. А орбиталка-то у меня есть же. Вот. Сейчас хочу попробовать отшлифовать спойлер, подготовить. Бампера подготовить, то бишь вот это вот все. Ну и, соответственно, пластик, не пороги. Пороги-то у нас все, они готовы, в принципе, на них праймер наноси и отгрунтовый. Все, пороги готовы. Я имею в виду пластик, который на двери, вот эти накладки. Их надо еще отшлифовать, подготовить к этому. А вот эти накладки, они, в принципе, готовы. Все, их протер и отгрунтовал, и отшлифовал, все сгладил. Все отлично, потому что там только будет видно все косяки только при грунте будут видны. Так же как и по кузову. Сейчас по максимуму тут я все пометил, где какие узлы надо обработать. Сначала КППСом, потом шпаклевка, и все, это должно все выводиться. В принципе, такие дела. Короче, сейчас занимаюсь вот бамперами. Надо вышлифовывать бампера. Вот. Спайка себя чувствует хорошо, все отлично. Сейчас посмотрим, как это все будет уже выглядеть на это. Как там его, короче, на шлифовку. Потому что здесь вышлифовывать очень серьезно, очень сильно надо. Ну, короче, до пластика. Потому что здесь много вот крапинки, это, то бишь, тогда, когда он красился, вот эти бампера красились на скорую руку, особо этому значения не придавали, их хреново и отшлифовали, все. Короче, все хреново. Так что все нормально. Все, сейчас посмотрим. Шкурку я подготовил 120 шкуркой. Все, сейчас посмотрим. Сейчас начну вот сначала с переднего бампера, потом вот задний. Задний проще. Посложнее это вот передний сложнее, потому что в некоторых местах там вручную придется вышлифовывать. Ну, ничего страшного. Вперед из песни, погнали, одеваем масочку, я уже вот переоделся, а то жарко, вытяжка работает, все отлично, погнали. Так, ну чё, короче, блин, я уже забыл, снимал, не снимал, короче, все классно по той стороне. Так, здесь опять же напомню, будем переваривать, по той стороне, ну, давайте еще раз пробежимся, по этой стороне, круг у меня кончился, все. Здесь я все прошелся, это крыло, все. Здесь тоже будет все защищаться. Короче, суть в чем? Передний бампер вот отшлифованный весь до пластика. Здесь вот это вручную осталось пройти, там орбиталка не лезет. Все, это будет вручную, и дальше вот там вот эти места отшпаклевать. То бишь минимум шпаклевки, то, что нам нужно в данной ситуации. Что касается переднего бампера, это родной оригинальный бампер, все заводской, то бишь от этой машины. А задний бампер ни хера не от этой машины. Это досадно, обидно. Я почему-то думал, что это тоже родной бампер. Оказывается, нет, он мененный. Видимо, когда прилетел, может быть, чпокнули его в заднюю левую попку. Вот. Когда чпокнули, получилось то, что там менялась как раз накладка крыла. Вот. Поменяли его, конечно. Нет, приварили ее нормально, все классно, но чуть кривовато. Вот, это хрен с ним, это сделаем. Там чуть-чуть не дотянули, это хрен с ним, тоже это сделаю. Не проблема, выведем. Вот, проблема в другом. По бамперу, по заднему, он то ли черный, то ли синий, темно-синий. Не знаю, какой цвет был родной вот у него. Вот. И суть в чем? Вот эта шпаклевка. Вот. Когда делали 2 года назад эту машину на улице, красили мы ее, делали косметику, то бишь так слегка тиранули ее, зашлифовали и открасили. Просто ни грунтовки, ничего не использовали, просто на улице просто освежили машину, чтобы она была, смотрелась нормально. Вот, это сейчас просто капитально я ее уже переделываю, чтобы было больше качества. И задается вопрос, тот, кто делал этот бампер, нахрена столько геморроя? Почему нельзя было целиком отшлифовать бампер, вот так до пластика, и заново его открасить? Потому что это получается более качественно. Почему? Потому что получается вот родное лакокрасочное покрытие было тоже, бампер получается был коцаный, лак там полопался, и решили, тиранули, может быть,
И просто положили слой шпаклевки, или это жидкая шпаклевка, или это 100 слоев грунта, я не знаю, как чего. Наверное, это грунт все-таки. Вот. Факт в том, что в итоге это все полопалось. И получается то, что вот открасили, и все полопано, все полопано. Вот сейчас я вот все вышлифовываю до пластика. Вот здесь вот надо будет пропаять еще. Вот. Это да, вот он разрывчик, это вот чмоки-чмоки, поки-поки. Вот, короче, я сейчас мудохаюсь, но я справлюсь. Вот. Все, ну, потому что сейчас у меня работа по кузову встала, потому что у меня круга нету. Это я как раз привезу. У нас тут снегом завалило, батек не смог выехать. Точнее, не стал ехать, потому что дороги не чищены, ничего не чищено. Это я сейчас поеду. Как раз в Москве куплю круги, это, и как раз через 2 дня уже, по идее, должен будем подваривать. Вот здесь вот переварю, так что все будет классно. Все, работаем. Короче, по этому бамперу шлифуем. Шлифую 120-й. Сейчас 120-й, потом, когда отшпаклюю, буду это перетирать уже 240-й. И после 240-й, как раз уже 240-й, наверное, с демпфером буду идти, чтобы сбить вот эти все неровности полностью, вот эти вот углы, вот эти вот риски снять. Как раз и она через демпфер хорошо идет. И я думаю, будет шикардосно. И все, и после этого уже можно будет их заливать грунт, потом тирануть грунт и красить, лачить и ставить, и ехать. Ну ладно, это посмотрим, как пойдет дело. Все, ладно, я дальше продолжаю. Сейчас получается все, сварочные работы закончены полностью по кузову. Сейчас все вытянуто, все вмятины по крыше. Вытянул. Там вот единственное придется подшпаклевать. Там получается металл растянуло. Вот, так, все, машина у нас вся зачищена. Здесь у нас тоже вот пройдено, там печка заглушена. Где герметик отваливался, мы все повыковыривали. Сейчас все обработали КППСом. Места, где вот у нас швы и тому подобное. Вот. Так, соответственно, здесь я не переваривал, здесь просто нарастил металл и все. Все классно, там все хороший толстый слой. Так, здесь у нас тоже вот все обработано, здесь обработано. Зад тоже весь отшлифован, обработан. Здесь тоже вот замок сняли, все тоже шух. Единственное, что у нас сейчас будет еще дырки здесь просверлить. Все, забываю про них. Так, по заднему правому крылу тоже вот оно все в обработке, все классно, все отлично. Вот. Теперь гнить не будет. Так, что у нас сейчас по плану? Идем шпаклюем. Сейчас протираю обезжиркой. Вот это вот снимаю пасту, вот эти лишние комки. Протираю обезжиркой, соответственно. Отшпаклевываю. Сейчас кузов отшпаклюю весь. Пока будет сохнуть, буду зачищать вот салон. Чистить, потому что салон вон надо чистить. Он тоже пойдет, короче, все пойдет под грунт. Вот. Ручник, наверное, мы снимем. Да, ручник, наверное, да, снять придется, да. Лучше его снять полностью, чтобы не заморачиваться. Ну, посмотрим сейчас, как что. Может быть, и он тоже открасится, потому что ручка под ручник есть, это есть. Вот. Можно там частично заклеить и все. КПП, то, что покрасится, ничего страшного, там полностью все новое. И ручка есть, все, чехол, так что все классно. Так, что дальше у нас еще? Нюансы какие? В принципе, все. Пока нюансов нету, все, сейчас начинаем все вышпаклевывать. И все, а так все, кузов весь зачищен. Да, вот здесь вот тоже вот все вытянуто. Вот, все, здесь пришлось подваривать, потому что металл подорвало чуть-чуть. Но, в принципе, все наварил, все классно, все отлично. Теперь здесь долго ничего гнить не будет. Все отлично. Все, останется только внутри обработать. Внутри тоже сейчас подлезем. Тоже изнутри там КППСом подлезть можно. Чун-чун-чун помазать и потом это тоже все очистить и обработать. Все, в принципе. Начинаем вышпаклевывать. И все будет классно. Отшпаклевывать и вышлифовывать. И потом все это в единый грунт сажаем. Сейчас, соответственно, проводку всю снимаю в сторону. И в единый грунт. И что салон.
что кузов и моторный отсек тоже частично. У нас будет частично, потому что сейчас уже начали вот проводку. И это блок предохранителей я снял. Так что все классно, все, работаем. Сейчас через... Так, ну что, все, второй день работы. Короче, здесь положили вот герметик. Все, там тоже герметик положили. Здесь все отшпаклевал. Крыша тоже вот отшпаклевана. Все, швы, это. Так, там тоже разобрали. Все днище тоже опять перешлифовал. Вот, сейчас пока меня не будет, потому что когда тогда делали на скорую руку, это тогда на скорую руку делали, решили по-быстрому, но допустили ошибку, короче. Сейчас теперь переделываем все. Батек будет протравливать днище, потому что просто суть в чем, мы выгоняли машину, и, соответственно, местами пошла очаги коррозии пошли. Поэтому здесь надо протравливать, и нашли еще живчики заодно. Вот сейчас вот все зачистили. Это все зачищено. Так, вот, все, здесь вот так у нас получается. Здесь уже, в принципе, все. КППСом прошли, отшпаклевали. Здесь уже, в принципе, все. Здесь готово. Крыша черновая. Здесь тоже нанес, отшпаклевали. Здесь замок сняли, калиновский. Здесь тоже прочистили. Вон там вот коррозию нашли, еще нашли. То бишь сейчас полностью закапиталим, потому что я буду заливать здесь салон грунтом и краской. Буду тоже обливать все. Будем все обливать. Так, по поводу вот крыла. По крылу здесь как раз вот отрихтовал. Вот сейчас вот получилось минимум шпаклевки. Вот здесь вот, потому что чуть-чуть кривовато. Вот здесь. Ну и вот здесь вот пришлось шпаклевать. Это потом буду все выводить. Здесь тоже шовчик. Там шовчик. Короче, все, в принципе, классно. Так, все, здесь у нас тоже вот все. Это батек как раз кислотой все обработает. 2 раза будем кислотой обрабатывать, и потом будем это все обливать. Так что все будет классно. Так, ну что, короче, все, приехал я. Сейчас буду шлифовать кузов. Все, шпаклевка полностью 100% сухая. Так, батек у нас, короче, вот обработал все днище цинкарем. Сейчас 2 раза проходился. Сейчас вот растер то, что вот где остатки. Сейчас печку топим, как раз растапливаемся. Вот, сейчас размазал, где, короче, где она не высохла. И все. Сейчас вышлифовываю и, соответственно, все кроем в грунт. Сейчас покажу, как будет на шлифованную все выглядеть. А так все классно, все рыжики, все обработано. Все, погнали. Так, все, вот двигатель укутал по максимуму, как это получилось. Конечно, сейчас там вот попробую еще вот прикрыть вот уголочек. Ну, в принципе, если попадет, ничего, в принципе, страшного нету. Вот так вот убрать, главное, фишки особо не залить. И все. Сейчас буду все стелить грунтом. Сейчас пролил это, сейчас еще мою лайбу надо накрыть, а то она запылилась. Вот. Так, сейчас я уже обезжирил весь кузов, прошелся в черновую, протер все, пропылесосил по максимуму, салон тоже вот все сделал, все, потому что сейчас буду вместе с салоном крыть. Сначала салон крою, обливаю грунтом, и потом уже начинаю как раз это, ну, грубо говоря, пристреливаюсь на салоне, регулирую как раз пистолет, это подбиваю, потому что сейчас буду другим пистолетом, которые подогнали, и буду им сначала сейчас грунтом крыть. Дальше что у нас? Крыша все доведена, вроде как, не знаю, пока особо не видно, потому что, как пишут, что я колхозник, все, пускай дальше пишут. Поэтому я буду по колхозному и делать, к сожалению. Какие возможности, такие потребности. Точнее, или наоборот, не помню. Вот. Так, здесь тоже все обезжирено. Все, здесь у нас все обработано, обезжирено. Швы в герметике здесь лежат. Так, что еще? Здесь передок тоже подготовлен, подшлифован. Все, тоже обезжирен. Так, здесь тоже все у нас все красиво. Здесь крыло. Получается вот такая вот красота. Ну, скорее всего, крыло это еще придется дорабатывать. Мне сейчас нужно положить его в грунт, чтобы увидеть именно косяки, где нужно что-то доделать. Вот в чем дело.
То бишь такая фигня. И это сейчас я обезжиркой проходился в черновую. Сейчас вот опять налет есть. Вот он налет, если пальцем протереть, уже налет есть. Вот. Соответственно, сейчас будем делать как? Я поступлю. Сейчас схожу, грунт принесу, это все принесу, прохожусь еще раз обезжиркой, уже чистой тряпку, беру чистую тряпку, прохожу вот это лицо чистой тряпкой. Вот. Да, чистой тряпкой. Да, пройдусь чистой тряпкой и все, и пока оставлю. Вот. Потом, соответственно, сейчас проплю, пока буду делать кузов, точнее салон, опылять. Вот. Пылить буду. Как раз потом уже придется это и обезжиркой. Не знаю, или начать так, шух, оттуда начал, раз. Да нет, думаю, лучше все-таки это, поочередно, наверное, лучше сейчас салон сначала сделаю, а потом наружку оболью. Так что, в принципе, скорее всего, еще пошпаклевывать придется здесь. Просто сейчас особо уже не видно нифига. Вот. А когда уже будем шпаклевку тирану, как раз будет видно. Так-то вроде все классно. Крыша вроде ровная. Хрен его знает. Непонятно. Мне уже ничего не понятно. Ну будут некоторые писать то, что это как там, паста проявочная. Нет у меня пасты проявочной. Ни хрена у меня ничего нет. Извините, и делаю из того, что есть. Даже обезжиривателя нормального нету. Все, ладно. Сейчас пойду за грунтом и будем начинать от грунта. Так, номера я все заклеил, чтобы меньше докапывались гаишники. И все, остается сейчас все. Сейчас посмотрим, что, короче, получится. Все. Дало демагогику. Приступаем к действиям. Погнали. Сейчас покажу результат. Короче, первый слой грунта нанес. Как раз, дышать тяжело. Как раз появились очаги, где нужно еще доложить шпаклевку, где нужно. Как раз эти вот от шпаклевки кратера, ну их особо-то не видно. Ну вот, пятна видно, потому что по крыше это. И вот днище прошелся, короче, в грунт положил, короче, ушло, короче, по литру, 1,5 литра, короче, ушло, вот это, чтобы все облить. Короче, днище, вот моторку, ну моторку тут все равно, потому что двигатель стоит, моторку это сильно упыляться нельзя, потому что упыляться надо краской и лаком глубже, и все. Ну, чтобы был вид презентабельный, а то будет то, что лак, точнее, грунт там внутри где-то, потом идет краска, потом идет лак. Поэтому здесь грунта по переду, по моторке не так много. А так все классно. По передней рамке вообще все идеально, даже незаметно то, что с ней что-то делалось. Ну, вот здесь вот единственный вот косячок есть. Кратер от шпаклевки, и вот здесь вот небольшая вмятинка, но это скорее всего может еще большая часть уйти при втором слое. Единственное плачевно это вот, вот это вот крыло, заднее левое крыло, вот с ним поработать еще по-любому придется, потому что здесь у него видна вот здесь фигня видна, то бишь нужно еще небольшой слой шпаклевки, здесь грунт не поможет. А так, в принципе, вот все, здесь вот все пройдено, все просто класс. Алис. Дышать, правда, нечем. Но все классно. Все, сейчас отсыхается. Не знаю, наверное, проложу еще второй слой. Сейчас этот грунт отсохнет, потому что надо, чтобы он полностью везде просох. Потому что посмотреть, где что там поднялось. Вот, например, вот эти вот места, где вот старое это, как там его... ну, короче, это... Надо, чтобы он... То бишь, второй слой будет только вот лицевой опять. Только лицо. По салону все. Один слой. Его достаточно. Я думаю, этого хватит. Больше не надо, потому что потом его еще и красить все равно. Еще пройтись краской. Это тоже невеселое удовольствие, если честно. Вот.
облить еще это краской. Короче, дурдом. Блин, и забыл шпильки здесь заклеить по салону. Ну ладно, это мечики есть. О, да, вот даже вот видно местами вот как раз вот есть, блин, косяк есть все равно. Вон, маленький потек. Но это грунтовка, это ничего страшного. Так что да, вот надо, чтобы все просохло. Нормально. Не, а так, в принципе, классненько положилось. Шагренчик такая маленькая, это. Вот. Ну, сейчас попробую в следующий раз это с фонариком, налобный фонарик попробую, чтобы больше света у меня было. Надо как раз на зарядку поставить, чтобы больше света, куда смотрю, туда и верчу, кручу. Так что все, пускай сахается, все будет классно. Все, погнали дальше. Много слов. Так, ну что, следующий день. Новые возможности. Так, масло в компрессорах поменял. Так, сейчас вот уже тиранул шкуркой. Вот. Сейчас уже вот здесь вот подвывел, там вывел. Вот здесь вот еще нашел неровность. Вот крыло еще тиранул вот это вот. Так, что еще вот у нас по заднему левому. Вот такая вот картина Репина произошла. Вот сейчас вроде все. Вроде как, по идее, все. Дальше непонятно. Так, тиранул всю крышу, прошелся. Соответственно, вот здесь вот арки, это прошелся. Вот. Вроде как все. Сейчас думаю как. Моторный отсек-то мы уже грунтовать не будем. Бессмысленно его грунтовать. Вот. Делаю как. Сейчас запыляю, воздухом опыляю стены. Это, ну, короче, поднимаю пыль, прибираюсь, соответственно, потому что на полу много пыли. И это все по максимуму заметаю, соответственно. Вот. В салоне у нас все отлично. Там пока трогать ничего не буду по салону, потому что, ну, сейчас воздухом все равно оттуда большая часть пыли вылетит. Сейчас только лицо буду грунтовать, только еще раз лицо отгрунтую. Если все отлично, то все. Эпопея на этом будет закончена. Что я и надеюсь. То, что если сейчас отгрунтуется, то все классно будет. Все классно будет. Все классно. Так, и, соответственно, прежде чем грунтовать, соответственно, уже не обезжиркой проходиться, а липкой этой салфеткой. Вот. То бишь, в принципе, сейчас только вот в основном только лицо. У нас нам нужно отгрунтовать, подвести лицо, чтобы у нас была шагрень идеальная, чтобы был красивый глянец. Если у нас получится красивый глянец, то машина будет лайба. Вот и все. Надо стремиться к этому. Арки сейчас пока шлифовать не буду, потому что сейчас их еще подзальем. И потом уже все вместе с кузовом будем уже выводить. Потому что арки, они в основном у нас являются невидимыми. Там, в принципе, ну, это мое мнение. Ну, не та эта машина, чтобы, как говорится, там делать это тоже. Потому что там будет постоянно грязь, шмязь и тому подобное. Отлажил. Кроме моторки. Моторка косякнул. Там, который краска открашивали. Короче, я добавил чутка растворителя и ее подорвало. Вот и все. Все нормально. Вот. Здесь все. Опа. Та-дам! Моторный отсек вот здесь частично все сделано. Хлоп. Там лучше, чем с завода, кстати. Вот, сейчас отлачено, она вообще классно. Короче, все классно. Здесь это вот все. Два слоя хороших таких добротных лака. Но все равно косяки есть. Без них никуда. Полирнуть придется. Ну да, местами тирануть ее слегка аккуратненько. Раз. Вот, а так все просто классно. Так, все. Она сейчас отсыхается. Кстати, вот, хоп. Та-дам! Какая штука появилась. Да, вот. Сейчас вот от нее топится, сейчас вот и вентиляция вся работает. Вот после лочения, в принципе, вот прошло пару минут и все, раз, все выдувает. Главное ее сейчас не выключать, как брат сделал ее, взял и сразу выключил.
ей придется работать, иначе она будет это. Вот. Вентиляция должна работать. Единственное, что продухи вот я закрою, вентиляция будет работать, что было это. Короче, она должна работать. Вот. А это как раз тогда завтра возьму здесь, сделаю, и бампера, потому что нам ее отсюда надо выгнать, ее перегнать на яму. А для того, чтобы перегнать, надо раскидать электрику. Электрику-то хрен с ним, там 5 секунд раскидать. Но надо моторку открасить, чтобы моторку собрать, там это подключить. Так, опа, новый день. Так, моторку, короче, отсыхается в грунте в том же самом. Еще раз ее подогрел. Вот, ну, феном прошелся на первой скорости 350 градусов, еще раз прогрел. Сейчас накрыл, чтобы ее пылью слишком сильно не прибивало моторный отсек. Вот. Так, здесь у нас все классно. Все отлично, сохнет. Температура у нас сейчас подупала, потому что сейчас вытяжка работала. Сейчас вытяжку перекрыл, чтобы чутка нагнать температуру. Так, по бамперам. Сейчас все, вот бампера, вот передний бампер. Все, здесь, соответственно, сделал пазик. Вот, все, доводить его уже, скорее всего, я буду уже после грунта, потому что, скорее всего, грунт все забьет. Эти места неровности выводил фрезой, вот этой вот, такой остренькой, а потом шкуркой. Так, здесь уже отшпаклевал вот эти вот места, сейчас все стоит. Сейчас вот мучаюсь с задним бампером, который толстый слой грунта. Вот сейчас снимаю, вот этот белый, это толстый слой грунта, который вот как раз, вот если видно, да, вот они, трещины по лаку, это и это. То бишь, если его не снять, как говорится, можно его не снимать, в принципе, по дешману слегка тирануть, быстренько это все открасить, отлачить, и пум, и все. И через буквально месяц, наверное, 2 месяца, сейчас зима, вот, это не будет видно, а потом это все проявится, потому что вот, получается, все равно вот наносили, красили, и вот появляется это все. То бишь, надо стирать полностью до пластика. До пластика. Ну, я также буду и передний бампер крыть. То бишь, получается, сейчас это все зачищаю. Здесь тоже будет отшпаклевываться бампер только вот в одном единственном месте тоже. Вот в этом, где у нас был разрыв. Вот. И все. Потом мы проходимся 2 бампера праймером. Сначала праймером проходимся. Потом 2 слоя грунта. Затираем. И после этого уже будет ясно, красить или не красить. Если будут косяки, значит мы не красим. Если, ну, значит надо доложить это. Если косяков не будет, значит все, фигарим. То бишь сейчас сначала я иду сотой шкуркой, орбиталкой, сотой. Вот. Все это счищаю. Потом, соответственно, отшпаклевываю этот бампер задний, буду заниматься передним. Я его уже там, где шпакля, скорее всего, тоже соточкой затру, где шпакля, чтобы быстро снять. А потом демпфером 240 через демпфер проведу. Вот. И все, я думаю, это будет прикольно и классно. Ну, как вот машину также я делал. Получается, с соткой все зачищал. Ну, краску я полностью снимал же этими специальными кругами. Потом зачищал соткой, где шпаклевка. А потом проходился через демпфер 240 проходился. И после этого я грунтовал. И потом грунт на сырую тремовской вот этой губочкой классненькой. Вот это вот. Если кому интересно, вот такая вот губочка. Вот. Она очень классная, она, кстати, это дает это, и после ей еще хорошо, потому что машина все равно будет, я ее буду под полироль еще кидать, потому что у нее такая шагрень, как бы, ну, такая, кстати, с одной стороны, батя пришел, сказал, что вообще классно, огонь, молодец, вот, но она как бы не, чуть-чуть не зеркальная, зеркалку надо ее
выравнивать шагрень. То бишь, получается, на начальной стадии грунт надо было еще больше затирать, больше разжижать краску, и тогда бы получилось бы все. Ну, то бишь, я сейчас это попробую на бамперах сделать. Если получится на бамперах это сделать, значит, соответственно, у меня только мучиться буду только с кузовом. Только с кузовом, я имею в виду лицо сделать, лицо. Потому что здесь, значит, у меня будет другое, потому что я заказал еще краску, банку краски, банку лака еще заказал дополнительно, потому что, скорее всего, мне не хватит на это все. Поэтому решил подстраховаться нахрен, потому что еще двери, крылья. О, так что такая фигня. Надо подстраховаться. Так, позывной пришел, надо идти обедать. Так что такая фигня. Надо пойти пообедать. Позвали. Ой, так что все классно. Процесс движется. Так, ну что, машину укрыл. Вот, моторка открыта. Все, она, ее надо еще пройти слоем грунта. Если ее не подорвет, вот следующий слой грунта, то я тогда накладываю второй слой грунта и потом отшлифовываю. И потом открашиваю, соответственно. Так же, как и бампера. Но бампера сначала, сейчас все, они ошпаклеваны. Вот она, специальная шпаклевка для бамперов. Специальная, непростая шпаклевка. Она более эластичная, более такая. Вот, сейчас здесь, конечно, это хлюпкое все. Сейчас все обезжирил. Праймером еще не проходил. Сейчас буду проходиться праймером. Вот, единственный косяк. И это вот сейчас вот все липнет. Надо будет еще сейчас этой липкой салфеткой пройтись. Здесь, получается, у нас частично старая краска. Она почти уже вся ушла. Вот, это уже не принципиально. Здесь факт в том, что надо перекрыть это все. То бишь, вот она, родная краска тут местами. Вот. Нам сейчас надо перекрыть праймером. И после праймера перекрыть как раз уже грунтом. Так что все, погнали. Хоба, по техническим причинам я забыл заснять, как я открасил бампера, короче, и под капотку. Короче, под капотку сейчас вот бампера, сейчас это все укрыто, короче, все классно, все отлично. Попозже покажу, скорее всего, в конце ролика, когда открою машину. Все, сейчас вот весь пластик, вон спойлер, пороги, рамка радиатора, реснички, накладки на дверь, накладки на крылья. Это я их уже прошелся праймером. Вот, уже опылил, все, прошелся праймером. Сейчас буду наносить грунт. Сейчас сначала пройдусь, соответственно, липкой тряпкой. Да, липкой салфеткой. Как раз, купил еще такую прикольную. Вот. Небольшую, чтобы маленький кусочек. Им пройдусь. И как раз буду сейчас наведу грунт. В принципе, вот уже все, праймер, да, высох, вот, все. Вот он уже стал матовый. Там вот местами еще дотекает, досыхает. Все в лучших традициях. По спойлеру. Спойлер все классно. Если кто помнит, он был в крапинку. В принципе, я же его не до конца шлифанул вот здесь, вот, соответственно. Сейчас он досыхает. Крапинка уже, ее почти не видно. Вот. Вот в чем дело. То бишь, я шлифанул. Опять надо тоже спойлер шлифануть обязательно. И, скорее всего, 1 или 2 слоя грунта еще нанести сюда по спойлеру. Придется еще вот нанести 1 или 2 слоя. Может быть, и одного хватит, если не будет. Потому что эти маленькие карторочки. Короче, если их при первом слое не будет, не останется, значит все, может тогда открашивать. Если останется, значит еще слой грунта.
Что касается, мы же покупали вот этот новый пластик весь, вот этот вот. Говно. По нему есть косяки. Вот, например, по этой задней части все классно. Косяков практически нет. Вот есть только вот здесь вот взъерошенный пластик. Все, по этой отлично. Так, здесь, я же говорю, вот все при грунте, все видно. Вот, вот здесь вот брак какой-то. Вот брак. Не знаю. Короче, поднялся пластик. Здесь пластик поднялся. Есть места, короче, есть с чем работать. Так же, как и вот по переднему. Вот тут даже, вот здесь даже на углу не было даже видно. Но вот здесь вот он поднялся. Волосы, как будто щетина выросла. Так, здесь тоже у нас косяки есть, соответственно. Этот пластик тоже надо. Его, в принципе, вот здесь вот этот пластик, его надо слегка тирануть. Вот этот новый пластик. Его просто в легкую затереть надо. И все, и положить слой грунта, и он будет все классно. Потому что вот здесь вот косяк, вот этот вот косяк. Здесь вот, даже на камеру, по-моему, видно то, что типа кратеров. Вот. Но это как раз пошкурим. И, по идее, все должно... Ну, если что, праймером еще можно пыльнуть праймером. Короче, если будет оголенный пластик где-то, пыльну сначала праймером, потом уже чистовой грунт. То бишь, это сейчас получается у нас весь грязновой грунт. Потому что вот по старым как раз вот даже вот здесь вот проявилась вот она, фиговина. Короче, сейчас все проявилось. Вот, с чем работать надо. Так что все. Так что такие дела. Подпишись, поставь лайкосик, напиши комментарий, какой я специалист. Так, короче, рассказываю. Получается, косяк висит на мне. Так, получается, пластик вот открашен, но опять же без лака. Здесь его надо еще красить, потому что здесь появилось звездное небо, как я называю. Короче, это дешманская краска, блин, достала меня, короче. Потому что чем дешевле краска, тем хуже, по идее, надо делать. А если сделать хочешь хорошо, то на дешевой краске хорошо не сделаешь. А точнее, можно сделать, но получается слишком большой расход. Короче, у меня уже 4-я банка идет краски, заканчивается. 4-я банка краски заканчивается. А мне еще двери красить, 2 крыла, капот и крышку багажника. Блин, и сейчас вот это еще красить заново. Так, короче, суть в чем? По новому пластику проблемы. Именно вот особенно вот по задним. Не знаю, почему по ним. Суть в чем? Сейчас буду, короче, сдирать всю краску. Пытался как-то извести это. Вот вроде как вышкурил вот эти подрывы. Блин, праймер наносишь, потому что пластик голый, праймер наносишь и начинает дальше рвать. Все, короче, это как с моторкой я красил. На роликах этого нету, конечно. То же самое, там тоже были подрывы, пока не содрал, все. Вот в чем проблема, хрен его знает. Ну, тренируемся, практикуемся, все классно. Короче, сейчас сдираю. Причем вот пластик тоже вот новый, по нему все нормально, все классно. Но тут получилось, не знаю, то ли, ну это с краской связано, блин, краска, потому что то ли размешана хреновая была она все-таки, то ли хрен его знает. Короче, она получилась как это, вот такая вот разноцветная получилась, не однотонная, а разноцветная получилась. Вот. Не, конечно, прикольно, если это лаком закрыть, будет вообще шикарно, она как бы в разводах, такая, все классно. Но я бы вот так бы оставил бы себе, прикольно, кстати, смотрится так в разводах. Вот, если вот так вот сделать, да, прикольно. Но нельзя. Короче, что получается? И вот ресничка тоже новая. Одна вон новая, нормально все с ней. Все классно, там никаких подрывов, ничего по ней нету. А вот по этой тоже вот подрывы. Вот здесь пошли и все. И трындец. И вот сейчас праймер опять нанес, и вот он подрыв опять очередной. Короче, сейчас эту ресничку всю тоже зачищать. Зачищать, потому что
Ну, смысл просто только тупо потеря времени. Я уже вот пытаюсь вот эти вот два порога вывести, чтобы подкрасить. Вот здесь, в принципе, вот получилось. Вот здесь праймер нанес, все, подрывов нету, все классно, все отлично. Ну, все, короче, я принимаю решение. Сейчас буду... вот по спойлеру еще, что, вот здесь тоже вот произошел вот такой вот наплыв. Как-то краска раз, шух, и скатилась вся. Вот именно только вот в этом месте. Здесь тоже вот так вот получилось. Это все краска Вика. Если кому интересно. Краска Вика называется. Хотел, ну, бюджет не позволял. Решил сэкономить. Сэкономил. В итоге мне, короче, это сейчас встает таким боком, то что у меня получается наоборот. Так-то, в принципе, достаточно, чтобы вот эту вот всю работу сделать, которую я делаю, вот кузов, двери, вот с внутрянкой, с этим. В принципе, по идее, 3 банки должно было хватить. Ну, ладно, 4 банки. Ну, даже нет, ну, 3 банки, да. Краски должно хватить на весь кузов, чтобы отфигачить. А у меня получается уже 4-я банка кончается. И надо еще банку покупать на то дерьмо еще. Короче, жопа полная. Все, короче, я сейчас здесь срезаю. И вот это все остальное просто обливаю еще раз краску бодяжу. Обливаю краской. А эти, соответственно, я сделаю уже завтра. Потому что пока это все грунт высохнет, пока отсохнет грунт, получается, потом его затереть. Потом еще слой грунта. Короче, это только завтра вот этими буду заниматься. И как раз, скорее всего, завтра уже машину перегоним. Все, погнали. Ура! Короче, все. Все идеально. Ну, как идеально? Для гаражных условий это, я считаю, достойно. Очень достойный эффект. Все. Короче, сейчас пластик этот отсыхается, соответственно, набирается крепости. Так что все супер. Все просто супер. Очень классно, хорошо, везде все легло. Лак везде лег. Все классно, все отлично. По порогам тоже вот. Все просто наисуперейшее. Я доволен результатом. Я доволен. То, что было вот проблемный пластик, я все устранил. Все, никаких изъянов, ничего теперь нету. По спойлеру тоже все просто классненько. Особенно и снизу, и сверху. Ой, красота. Все, короче, здесь, соответственно, пластик у нас отсыхается. И... Ну да, сейчас я его отсюда унесу, пускай отсыхается, набирается крепости, готовится к сборке. Так что все просто отлично. Вот. А я сейчас как раз буду собирать 4-ку, чтобы ее перегнать уже сюда на яму и чтобы приступить уже к оставшимся деталям подготовки. Посмотрим по факту, может быть, начну, наверное, с дверей. И скорее всего, да, скорее всего как раз начну с дверей. Соответственно, мы их открашиваем. Это. Так, новый день, новые проблемы. Всем привет. Короче, у нас получается все, пластика больше нету. Пластик, соответственно, открашен, все классно. Осталось у нас только вот эта груда металла откраситься, ну, кроме этого капота старого. Так, сейчас суть, чтобы нам приступить к этой задаче, точнее, мне приступить к этой задаче, мне нужно собрать 4-ку, здесь выставить все, блок предохранителя, это. Короче, сейчас вот место здесь обезжирил под посадку, то бишь буду сажать через герметик, хороший герметик, вот, который хорошо и адгезирует, и, ну, можно сказать, короче, типа шовного герметика. Так, суть в чем? У нас проблема с блоком предохранителей. Я вот сейчас вот разобрал, вот выложил предохранители.
Так, он уже вскрывался у нас, соответственно. И вот здесь он такой грязный. То бишь я хочу его сейчас вскрыть сразу. Пока он снятый, это очень удобно. И это будет более надежно и качественно. Так что вскрываем и смотрим, что там внутри. Потому что я некоторые релюшки снял. Они, грубо говоря, вот в окиси. Ну и распорку нам еще помыть, поставить. Короче, все классно. Процесс. Мы пошли вперед. Все. Да, лакокрасочная вот так. Надо еще аккум поставить, который я делал на зарядку, чтобы она у нас запустилась. Все, погнали, периодически будем включаться. Че как? Так, ну что, все, разобрал. Получается, вот он. Весь в окиси, но вроде живой блок. Надо его спасать. Окисление снимать, особенно вот здесь вот. Вот оно, окисление. Или что это у нас? Нет, это похоже на окись. Где? Да, это все окись, кстати, по-моему, да. Это не окись. Это кто-то тут герметиком, получается, заливал. Ладно, это полбеды. Короче, все, сейчас вымываем, вычищаем. По максимуму надо это все отмыть. Единственное, что да, хреново то, что он не разборный. Нет, он разборный, его распаивать надо, но там, в принципе, внутри все нормально. Здесь по большей части у нас идет это вот низ, вот здесь по низу чутка проблемно, а по большей части вот здесь вот основная проблема, это вот здесь вот. И из-за этого вот они как раз и хреновые контакты. Вот тут дорожка взорвана. Посмотрим, сейчас как раз помоем, посмотрим, может быть здесь и как раз вот на пайку надо будет делать дорожки, спаивать. Все, погнали, моем. Мыть буду очистителем тормозов и кисточкой. Так что все классно, все, погнали. Сейчас посмотрим, что получится. Так, здесь я вот все отмыл, как новое теперь блестит. Короче, вот там вот герметик. Это пускай остается. Плата у нас все высохла, диэлектриком прошелся. По идее должно все работать классно. Сейчас будем собирать на герметоз, соответственно, потому что там прокладочка не уцелела, прокладка все из-за этого герметика. Ну плюс еще вот крышечку сделал. Отмыл. Короче, теперь она красота. Красотуля, лапуля, сохнет. Еще на нее нанес этот праймер. Нанес. Он как раз будет будет все чистенько. Так, все, короче, собираем и смотрим, как это будет на машине уже это выглядит непосредственно. Какая красота. Так, и еще тоже здесь получается у нас тоже такой нюанс, чтобы обезопаситься на будущее, чтобы не была наилучшая герметизация. Вот здесь вот тоже будет это сейчас герметик, потом вот эта вот проставочка, и опять по ней будет нанесен герметик, и это будет все обжато, чтобы была полная герметичность, чтобы, короче, вода не попадала, потому что там тоже болезнь попадания воды в салон. Так что такая фигня. Все, погнали, посмотрим, что будет. Так, ну что, новый день, новые проблемы. Суть в чем? Все, здесь у нас все стоит, все классно, все, машина заводится. Подключил божественный лаунж. Ой, какой лаунж? Викар, ошибся. Подключил, все, прочитал ошибки, есть ошибки. По двигателю получается у нас, скорее всего, это связано из-за слабой сети. Сейчас вот начал провод массы, отвалился, все, хана. Сейчас батек привезет новый провод массы, как раз переделаю. Потом еще выдает ошибку датчик распредвала, выдает ошибку. Из-за этого как раз и идут пропуски зажигания, потому что от него как раз идет подача. Вот. Хрен знает, может это в датчике проблема. Сейчас новый датчик приедет, я продиагностирую. Может быть это с этим связано. А так двигатель все классно, все отлично работает. Так, здесь у нас все собрано, растяжка, это все отлично, все классно. По салону что у нас? Проводка пока валяется, я пока не занимался раскидыванием проводки.
Так, у нас еще предстоит обработка скрытых полостей. Вот здесь вот надо залить по салону скрытые полости, то бишь вот эти вот, все вот это вот залить надо. Заливать, как я и говорил, будем, вот купили такие 2 баллона. Пуш сало, антикоррозийный автоконсервант. Будем им обрабатывать. Сейчас батек еще приведет мастики. Будем как раз это пройтись надо вот здесь вот слой. Еще один. Ну, уже окончательный слой пройтись, обработать. Вот. Так что такие дела. Такие дела. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Да. Вот. Ну еще, наверное, красоту наведем. Это тормозные барабаны. Открашу все-таки это. Потому что, по-моему, они не крашеные. Да. Они были крашеные, но их надо обновить, освежить, чтобы было красиво и прикольно. То бишь, это тоже все сделаем. Все, погнали. Наши городские. Все, шлифуем, работаем. Работаем и не отвлекаемся. Подписываемся, ставим лайки. Классно? Да, все. Гоним. Опа! Так, ну что, короче, новый день, новые проблемы. Так, не помню, быстро пробежимся. Так, божественный века. Так, батек купил массу новые петли, датчик расположения распредвала, потому что у нас ошибка. И масса, пропала почему-то зарядка, то бишь падение. Короче, это полбеды, это техничка, это все потом. Суть в чем? Вот это у нас бэушное крыло. Пришлось все зачищать. Объясню почему. Потому что, во-первых, оно здесь было коцано, было до хрена шпаклевки. Вот. До хрена. Сейчас я его подрихтовал даже еще. Сейчас оно было... Короче, делаем так же, как вот заднее левое крыло. Минимум шпаклевки. Минимум шпаклевки. Сейчас я еще крыло не дочистил это. Потому что вот мне еще вот здесь вот чистить. И внутри еще вот здесь вот под подкрылок чистить. Так, наше проблемное крыло. Вот оно, родное. Вот, сейчас оно в КППС. Причем не стал заморачиваться. Натер его весь КППСом. Попрактикую сейчас вот этот весь, потому что металл, опять все счищено до металла. Соответственно, все счистил, обезжирил. Сейчас нанес КППС. Сейчас выжду чуть-чуть, обезжирю его опять весь. Сниму лишнее все. И потом, скорее всего, основные очаги, потому что я сейчас вот стоял минут 10, вот кисточкой все мусолишь. И получается, вот она оттирается. Вот здесь даже вот оттерлась, вот уже такая красота получается. То бишь такая фигня. То бишь работает, действует. И думаю, даже вот так вот, даже, наверное, все-таки будет надежнее, потому что все равно, когда вот даже вот крыло вот это я чистил, то же самое здесь есть. Здесь-то это понятно, вот были живчики. Так, вот здесь вон она, коррозия была, вот здесь коррозия была, вот здесь вот в коррозии, здесь коррозия, здесь коррозия, здесь коррозия, здесь. Короче, когда срезаешь всю краску, все вплоть до металла, коррозию видно. Потому что я сначала думал, затру, просто замотую, вот здесь чуть-чуть выведу, вот в этой части чуть-чуть здесь выведу, ну и вот здесь, где вот основные были очаги, и все. На самом деле все это брехня. Вот. Соответственно, крылья у нас будут тоже открашиваться и отгрунтовываться внутри. Внутри, скорее всего, будет только тупо грунт. Да, наверное, будет грунт, а дальше там будет обработано мастикой. То бишь грунтом зальем все, жидкий грунт наведу, то бишь сначала сделаю внутрянку. Вот, например, даже это можно даже, кстати, и сегодня, вот, например, по крылья, например, посмотрим, как чего пойдет дело, ничего не буду загадывать. Пока вот у меня расходится мнение, потому что там вот это крыло, оно особо не обрабатывалось там внутри. У этого крыла есть обработка внутри. То бишь оно, в принципе, загнило там, где не было обработано. И все, загнило. Но загнило еще по большей части из-за этих саморезы, которые вкручиваются здесь. Так же, как и по этому крылу. Тоже же было это. Но я все дырки заварил.
Вот, так что все классно. Кому интересно, еще раз покажу. У меня вот и вот такие вот круги. Вот, это под дрель как раз, где не берет большой круг. Вот, где не берет большой круг. Вот он называется. Круг синтетический фибровый. Круг шлифовальный под болгарочку. Очень хорошо. Вот сколько мне вот этот вот второй круг. Я весь кузов очистил. Вот. Ну, я начал чуть-чуть слегка неправильно, но ничего страшного, это вот второй круг у меня только идет. То бишь один круг я вообще в ноль стесал. Это второй круг. Вот. И вот сейчас вот уже 2 крыла зачистил. Вот. Соответственно, мне этого хватит, ну, грубо говоря, где-то если так делать красиво, с душой, это все вот так вот вскрывать, обрабатывать это все. Потому что по логике вещей можно было это все открасить. Ну тогда, короче, получается, это все фигня, это надолго не хватило бы лакокрасочного покрытия, оно бы все равно подорвалось. Поэтому, да, я просто смотрел, сколько случаев тоже, и, как говорится, если хорошо делать, то лучше снимать этот слой краски, все снимать до металла, обрабатывать, грунтовать, красить, лачить. Самый оптимальный вариант. И ты сразу увидишь коррозию, потому что, например, ты можешь вроде как все открасить, да? Все классно, все отлично, и вот здесь вот спустя бы время пошла бы коррозия. Просто-напросто. Она только началась. Только-только началась по этому крылу. Поэтому тут она уже давно. Вот сейчас мы ее попробуем побороть. И по идее не должно быть вздутия. Вот как даже вот на том крыле тоже я все обрабатывал. Не должно быть. Хотя не помню. Да, там я тоже обрабатывал, все классно. Вот. А с КППСом я попробую. И, наверное, все-таки я возьму на будущее, наверное, буду покрывать целиком вот так вот всю деталь. Вот, сейчас вся деталь пропитана. Вот, лишнее снимается. И, по идее, вот местами подшпаклевать. И все, и можно в грунт закатывать. И дальше уже смотреть непосредственно уже, где чего нужно доложить. Где нужно дошпаклевать, где нужно дошлифовать. То бишь такая фигня. Ладно, все, погнали. Короче, следующий день. Так, вот эту дверь я доделал. Так, 2 крыла у нас, соответственно, уже отшпаклеваны. Эту дверь я сделал. Так, здесь еще соринки, это не беда. Короче, я пошел еще более глубоким путем. Так, что у нас здесь получается? Вот здесь все обработано, то бишь вот так вот все пройдено. Здесь это потом доделается вручную, непосредственно дообработается, потому что она все равно, ну хотя надо было сейчас это все сделать, да, потому что дверь-то уже под грунт готова. Я забыл. Сейчас сделаю, да. Потому что по двери все хорошо. Здесь только грунтовать, здесь ничего не надо. Здесь я уже в свое время развальцовывал. Да, здесь чуть-чуть такой косячок, но он не виден. Это то бишь загиб металла здесь. Ну, завальцовывал. Вот, так, здесь у нас вот они, очаги коррозии. Здесь тоже местами попадались здесь попадались. Здесь вот были мелкие такие. Короче, пошел более глубоко. Там тоже все разобрал, дверь полностью разобрал, все поснимал, потому что вот там внутри, вон, сколько сейчас вот грязи, вот, выдул. Начал обдувать, сколько грязи, плюс еще запчасти нашел. Вот это с одной двери запчасти, и это вот с другой двери. Вот это непонятно, куда это, конечно, крепится, но это какая-то проставка, наверное, ну, да, прослойка. Так, снял еще эти шторки, которые были, вот это все, потому что дверь постоянно крутишь, вертишь, из нее все сыпется, мне это надоело, я решил пойти более глобальным путем. Вот. Ну, кому если интересно, то сначала снимается стеклоподъемник, ну, сначала шторки вытаскиваются, потом снимается стеклоподъемник, и потом вытаскивается сам замок спокойно. Никаких усилий, ничего не надо. Потому что, в чем суть, почему я так пошел? Потому что сейчас это все тоже будет вымываться, но обрабатываться будет уже непосредственно на машине уже. Когда она будет открашена, потому что сейчас ее нельзя обрабатывать. Я имею в виду внутри дверь.
Вот. То бишь она пока будет открашиваться, там будут какие-то напыления, пыльца ложиться, это, забиваться, вот это все. Вот. И, соответственно, потом мы добьем уже все этим, как там его, блин, забыл, консерватором, вот. Консерватором обработаем, и тогда только будем собирать. Консерватор сохнет 24 часа. Ну, то бишь, спустя 24 часа можно уже спокойно будет дверь собирать, это, и все нормально. Излишки, соответственно, сразу надо будет протереть и тому подобное. Так что все очень классно. Ну и, соответственно, вот эти вот отверстия сливные, я их буду закупоривать перед консерватором. Почему? Потому что, чтобы там консерватор не успел вытечь через эти отверстия, а вот наоборот пробился вот там внутри в швы, потому что туда же долезть не можем. Не, можно, конечно, долезть, вскрыть всю дверь, вот так развальцевать здесь, чин-чин-чин-чин-чин, и разделить ее на две части, пожалуйста, и тогда можно все, и внутри открасить, все восстановить, это, потому что даже вот видны то, что вот там вот направляшки тоже в хреновом состоянии, но это уже неизбежность. Вот. Да и в принципе после обработки они станут нормальные будут. Вот. Главное сейчас здесь все подготовить. Так что такие дела. Все, продолжаем. Также и с передними дверями то же самое будет. Здесь что у нас? Шторки. Вот они будут сниматься. Ну вот это все будет то же самое сниматься. Шторки, стеклоподъемник. Все это вытаскивается, чтобы можно было внутри двери работать тоже сделать. Чтобы сделать, как говорится, качество. Не знаю какой день, но я все еще здесь. Так, короче, дело к ночи. Такая глубокая информация и дельный совет. Ну, не знаю, совет не совет, совет да любовь, как говорится. Так, по крыльям у нас получается, что крылья готовы, все готово. Вот они внутри уже отгрунтованы. И то, и это. Все. Вот это родное крыло, это не родное крыло. Внутрянка вся отгрунтована. Здесь еще пройден герметиком, все залито. И там залито. Вот. Так, здесь тоже я пропылил сейчас. Так, на черновую. Здесь тоже все пройдено герметиком. Здесь тоже герметиком пройдено. Ну, безалаберно, но пройдено. Суть не в этом. Так, что у нас дальше? Двери все готовы. Крышка багажника тоже вот вся готова. Здесь все обработано, все классно, все отлично. Вот. Единственное, хотел поставить еще один эксперимент, но это потом уже на другой машине поставлю эксперимент. У меня там уже машина стоит. Попозже узнаете, что это за машина. На той уже добью этот эксперимент, потому что здесь уже сроки горят, все горит. Надо побыстрее заканчивать эту машину. В принципе, здесь двери все обработаны, весь металл обработан. То, что вот эта чернота, это все бывшая ржавчина. Вот. По идее, если сейчас ее даже открасить, ну сколько, ну плюс-минус от 3 до 5 лет ничего не должно, по идее, вылезать. По идее, ничего не должно. Но со старыми машинами никто не застрахован. Особенно в таких условиях. Но по идее до 3 лет все должно быть хорошо. Если будет правильная эксплуатация, не будет растрескивания и тому подобное. В принципе, который тем более лак я использую, он мягкий. Вот, и он меньше подвержен к этому растрескиванию. То бишь он, ну грубо говоря, можно сказать так, он не жесткий, но он мягкий. То бишь он подвижный лак. Вот в чем суть. Так, по дверям у нас получается одна единственная только дверь, только без шпаклевки. Все остальные, вот это самая страшная дверь. На ней больше всего шпаклевки. Вот, по задней правой
шпаклевки вообще нету. Так, по капоту у нас, вот я капот сейчас вывожу, это который покупался капот, переварена вот эта вот рамка такая в виде полумесяца. Вон он, от старого капота низ капота был взят, если кому интересно. То бишь, ну вот я имею в виду, сейчас покажу, то бишь вот низ капота был вывезен и врезан туда, потому что очень хороший шовчик, там это все хорошо. Так, что у нас здесь? Это просто кто смотрит, кому интересно. Так как большая площадь, пришлось покупать еще проявочную пасту. Вот она, вот затемнение, это проявочная паста. Здесь уже вот ее нету. То бишь здесь я еще просто не шкурил. Вот. И кому, если интересно, тут нарвался батек на такую шкурку, вот такую вот. Оба! Вообще шикарная. Подрубанок. Очень шикарно. Была бы такая бы еще шкурка для орбиталки, вообще бы цены не было. Потому что до этого мы брали вот такую шкурку. Вот она, 120-я, в принципе. Вот. Но она быстро кончается. О. Вот эту, вот на полотно, вот она, вот. Он взял 2 листочка, 120-й. Ему предложили, возьмите в качестве эксперимента, попробуйте, как чего. Вот, и, короче, теперь, вот если будем брать, то вот эту вот будем брать. Вот эту сейчас добьем, потому что батек еще купил вот этих, сколько тут листов, я не знаю, он купил. То есть вот эту прям не жалея добивать. И потом переходим вот на эту шкурку именно. Потому что я вот сколько ей уже шкурю, на ней вот. Она все еще цепляется. Просто если взять какую-то другую, она здесь вот не цепляется, то бишь быстро кончается. Вот. Так что берите на заметку. И еще вот проявочную пасту. Ну вот цена по ходу дела вот 420 рублей, проявочная паста. То бишь она в чем заключается у нас? Простая вот такой вот тампончик, или как там его. Здесь открываешь вот так вот раз. И там он отверстие, раз вот промокнул, берет потом так раз, и вот натирает. И она прямо на твоих глазах темнеет. Вот, ну то бишь я там много-то не использовал. Вот. Ну желательно вот закрывать, потому что некоторые я видел, которые идут с крышкой, имеется в виду раз. Чун-чун-чун-чун-чун. Ну, в принципе, тоже классно, очень удобно. Ну, для меня, как я первый раз этим пользуюсь, для меня это очень удобно. Так что такие дела. Так, все, продолжаем. Вот мне остался капот добить. И все, я обливаю в грунт. Да, кстати, самое прикольное, самое классное. Сейчас подсветочку включу. Покажу я капот изнутри. Оба! Он уже отгрунтован у нас, соответственно. Он уже лежит в грунте. Здесь вот еще прошелся после грунта еще шовным герметиком нашего именно, не специального, а нашего. Так, и вот все классно. Здесь все отгрунтовано, все. То бишь низ у нас весь отгрунтован капота, так же как и крылья отгрунтованы, все. Я думал, то, что капот будет стоять, я его лежачим буду отгрунтовать. На самом деле нет, скорее всего, я буду все подвешивать. Через пару секунд узнаете. Так что все, погнали. Главное не расстраиваться, все будет хорошо. Так, кратенькое включение. Крышка багажника, вон там крыло. И вот крыло. Короче, нанес грунт, все, сейчас зачистил грунт, все косяки убрал. Ну вот, соответственно, петли тоже висят. Ну, петли в одном на пыли только. Короче, проблема, грунтовка кончилась. Потому что надо вот сейчас вот лицо вот пройтись. Все внутренности, соответственно, пройдены. Крышка багажника отчасти тоже сделана. Лежит в грунте, но надо, наверное, доложить ее, да, ее надо будет доложить. Вот. Так, что у нас еще так аккуратненько. Так, по капоту у нас капот внутри отгрунтован, соответственно.
Так, ну почти там местами надо, в основном где вот швы еще раз пройтись, вот, потому что промазывал еще дополнительно швы. Так, все двери у нас, короче, внутри получается здесь все отгрунтовано, все, они готовы, петли тоже, блин, вот, готовы, но лучше это не налегать на них. Вот. Они такие, ну это завтра разработаем их, не проблема. Вот. Так, что еще у нас? По крышке багажника у нас. Ну да, надо допылить. Нужно еще грунт, потому что здесь я только пропылил так слегка, где вот зашлифовал. О, да, вот здесь вот не хватает грунта, надо доложить грунт. Может быть, ее надо будет еще тирануть. Да, надо будет, блин, еще тирануть. Еще тирануть надо. Так, ну и соответственно, вот крыло у нас тоже. Хоп-хоп-хоп. Так, ну все, да, по капоту. Блин, ой, тут тесно так, в тесноте, да не в обиде. Капот у нас тоже почти вот. Хлоп-хлоп. Не знаю, с какого ракурса. Ну, короче, видно то, что нужно еще прогрунтовать. Я его не весь отгрунтовал, насколько хватило шпаклевки, соответственно. У меня ушло грунта сейчас, вот, чтобы вот это все отгрунтовать, и мне не хватило. Сколько? Ну, банка целая ушла, блин, мне не хватило ни хрена. Хрен его знает, надо еще, блин. Еще вот баночку грунта и точно хватит. Так, короче, это конец. Четырки приходит конец. В другом смысле. Короче, петли отлачно открашены, крыло, двери, капот, там двери, там крыло, крышка багажника. Все, ура, ура, ура. Свершилось чудо. Свершилось чудо. Сейчас все. 2 слоя лака лежит. Сейчас еще пелена еще не совсем отстоялась. Вот, аккуратно хожу. Вот. Так что все. Шагрень такая вот. Та-та-та-та-та. В принципе, я вот эту шагрень, получается, какая сейчас здесь шагрень лежит, она также и по заводу лежала. Вот, только единственный нюанс какой еще, здесь 2 хороших слоя лака, это будет еще шлифоваться и полироваться. Вот в чем все дело. Так что все, наконец-то эта серия у нас закончивается и начинается следующая сборка. В следующей серии у нас будет как раз торпеда и сборка. По дверям, что у нас получается? По дверям, по внутрянке, в принципе, по внутрянке, по большей части, у нас идет один напыл лака. Один напыл. Хороший, но он получился как... вот я сейчас смотрю, местами замотованный почему-то. Вот. Крышка багажника вообще шикардосно получилась. Вот. Она вся блестит. Здесь вот все сверкает. Здесь вот сверкает. Короче, все классно. Все отлично. Все. Сейчас все отсыхается. Все. Подписываемся. Ставим лайки. Впереди много чего еще интересного. Будет еще одна серия по 4. Сборка, торпеда, там магнитола, сигнализация. Новый лабаш, руль, либо оригинал, либо не оригинал, не знаю, пока еще сейчас под вопросом. Ну, короче, все классно. Еще задние локеры еще будем другие ставить. Передние нормальные, задние другие. Так что все, это все в следующей серии. Все, смотрите, подписывайтесь, ставьте лайки. Все, я погнал отдыхать. Пока.